А вы знали, что ласки могут менять шубку из коричневой на белую? Происходит это в зимний период, и это позволяет им лучше охотиться и оставаться незаметными. Но если ласка зимой находится в теплом месте, то она не поменяет свою шубку. У меня дома 3 ласки, но только одна из них живет в тех условиях, в которых меняют шубку. И это Евочка, которая живет на балконе. К зиме она станет полностью беленькая. Подписывайтесь на другие соцсети, чтобы не пропустить это.